Хруст при повороте — это не суставы, скоро придется поменять полуось в сборе. Конечно, мы покажем, как выглядит изношенная полуось. В данном случае шрус разбит полностью, а вот так вот выглядит новый шрус. Он не перемещается, не болтается, все отлично. Если думаете, что ваш шрус выглядит по-другому, срочно на автосервис. Резкие щелчки при повороте, либо хруст, масло на внутренней стороне колеса, либо авто прыгает при разгоне. Все это признаки неисправной полосы, а точнее шрусов наружного либо внутреннего. Здесь у нас полуось для Dodge Journey в сборе, шрус наружный, шрус внутренний. Следите всегда за состоянием пыльников. Если пыльники порваны, то полуось придется менять и уже очень скоро, поскольку пыль, грязь и влага попала вовнутрь. Наружные внутренние шрусы для Dodge Journey не продаются, только полуось в сборе. Если готовы купить сейчас, пишите нам в наш телеграм-канал. Если не готовы, подпишитесь, чтобы потом не переплачивать за запчасти.